Здравствуйте! В эфире выпуск новостей телекомпании «Новый век», в студии Чинчика Шпукол. Коротко о главном. Все за и против на общественных слушаниях обсудили реконструкцию коммунального моста через Енисей в Кызыле. Грандиозное событие этого лета – Международный фестиваль музыки и веры Устюхюре. Как это было? Об этом и не только, подробнее. В Туве отменили режим ЧС регионального характера в лесах республики. Об этом сообщили в правительстве региона. По данным Госкомлеса, на сегодняшний день не зарегистрировано ни одного очага возгорания. Спасатели успешно справились с пожарами, а их, напомню, было немало. Регистрировалось около 30 очагов. Режим чрезвычайной ситуации в лесах Тувы действовал с 20 июня в связи с устойчивой сухой и аномально жаркой погодой, способствующей резкому росту количества и площади пожаров в лесах на территории региона. Ситуацию удалось стабилизировать еще и благодаря дождям. Сегодня в мэрии Кызыла состоялась комиссия по проекту реконструкции коммунального моста через реку Енисей. Совещание прошло с участием всех заинтересованных лиц, начиная от Министерства дорожно-транспортного комплекса Тувы до жителей правого берега. Наша съемочная группа выслушала все «за» и «против» и узнавала, каким изменениям подвергнется коммунальный мост. По Кызылскому коммунальному мосту по проекту пропускная способность 7 тысяч автомобилей в сутки, фактически 15. Этим исследованием занимался Кызылский транспортный техникум. Мост, который построен в 1960 году, претерпел некоторые нарушения технического состояния. Последствия землетрясения усугубили положение. Поэтому были проведены переговоры с Минтрансом России по выделению средств федерального бюджета с долевым финансированием Тувы на реконструкцию моста. Стоимость всего проекта 1 260 000 000. 95 федеральных средств и 60 республиканских средств. В этот год планировалась отсыпка подходов с двух сторон и устройство береговых опор. И, будем говорить, лечение, технически лечение подводной части опоры номер 3 со стороны правого берега. Ниже по течению возле существующего моста построят дополнительную ветку, сделают реконструкцию подъездов от поворота на Карахак. Будет четырехполосное движение с устройством тротуаров, с разделительной зоной, освещением, светофорных объектов, благоустройство заездов улиц правого берега и реконструкция подъездов со стороны левого берега до расширения четырехполосного движения. Мост будет функционировать. У нас две полосы движения в одну сторону по одной ветке и две полосы движения с правого берега на левый по другой ветке моста. Будут приведены в нормативное состояние опоры существующего моста. Реконструирована проезжая часть существующего моста. Стоимость проектной документации 30 миллионов рублей. Рассматривается вариант выделения велосипедной разметки. Так что здесь уже мы находимся на стадии финишной прямой. То есть 12 августа нам подрядчик должен выдать уже проект с госэкспертизой. Замечаний вроде никаких нет, все это отрабатывается. Под мост у нас с правой стороны, то, что синеньким затушевано, это будет стройплощадка там находиться. И там попадает, у нас 8 домов под снос. Эти дома, сейчас определяется мэрия, куда переселить людей. Там уже вопрос вроде решается, но будет решен однозначно. Жителей волновал вопрос, кого же снесут. На него члены комиссии однозначно ответили, что жителей близлежащих к мосту 3 домов точно снесут, а остальные 5 будут смотреть по проекту. Мы живем здесь, так, сейчас. Вот они 3 дома. Кудареол Айдуб, житель дома номер 8 по улице Абаканская. Жилье получил от организации, где работал, и уж как 20 лет размеренно и спокойно жил. Последнюю неделю стало неспокойно. Что же будет дальше, сетует мужчина. Его дом вместе с пристройками и гаражом, как стало известно, снесут в следующем году. Стучались, разговаривали сотрудники мэрии и жилищного отдела и предлагали переехать в микрорайон «Спутник» в новостройке, рассказывает Кудареол Айдуб. Сейчас я узнала, что это будет сносить будет. Но не знаю, как быть. Мне хотелось бы лучше на земле, хотелось бы жить не благоустроенно. У меня есть машины, там, грузовой и легковой. На благоустроенном доме мне там ни гаража, ничего не будет такого удобства. А вот Светлана Лещенко также живет на улице Абаканская. Женщина так же, как ее сосед, отказывается переезжать в предлагаемые мэрией квартиры. Хочу остаться на правом берегу. Сколько лет здесь жила,
Много лет уже живу. Я пенсионерка. Тем более хочу остаться на правом берегу. Никуда спутник я бежать вообще не хочу. Зачем мне это надо? И дети у меня здесь рядом со мною. Ну, переезжать никуда не хочу, я с правого берега. Закрытия моста не будет, только эпизодически на 3-4 часа, поэтому первоочередно будет ремонт по проведению мероприятий по антисейсмическим действиям на старом мосту и будет параллельно идти строительство нового моста. Как только сдадут новый, остановят движение на старом. Строительство начнется в октябре этого года и продлится 3 года. Диана Баембугусерис-Хувалы, телекомпания «Новый век». Тува вошла в перечень регионов с законами о налоговых каникулах. Минфин дополнил перечень региональных законов, которые вводят налоговые каникулы или пониженные налоговые ставки. Напомним, режим налоговых каникул – это право на применение нулевой налоговой ставки для отдельных предпринимателей с января 2015 года до 31 декабря 2020. Налоговые каникулы введены не на всей территории России и положены не всем. Только регионы имеют право вводить их на своей территории. Положены они только для впервые зарегистрированных индивидуальных предпринимателей. Так, перечень населенных пунктов, где действуют налоговые каникулы, пополнился 4 регионами. Это республики Калмыкия, Тыва, Саха-Якутия и Чеченская республика. Цены на минимальный потребительский набор продуктов питания в стране выросли за период с начала января до начала июля на 15%, сообщает издание «Московский комсомолец». Росстат учитывает в минимальном продуктовом наборе 33 позиции, которые включают разные виды мяса, рыбы, молочные продукты, фрукты, овощи, яйца, хлебобулочные изделия, крупы, подсолнечное и сливочное масло, чай, сладости, сахар и соль. Только за май этот набор прибавил в цене сразу 5%, подорожав до 4233 рублей. Специалисты Росстата отмечают, что подорожала в первую очередь плодоовощная продукция. Согласно статистическим сводкам, с конца весны капуста прибавила в цене 50%. Картофель, морковь, свекла, яблоки и апельсины от 15 до 25%. Однако дорожают не все компоненты продуктовой корзины. Огурцы и помидоры за тот же период подешевели почти на четверть. И о курсах валют: доллар стоит 59 рублей 88 копеек, а евро 68 рублей 36 копеек. Сейчас реклама, после нее продолжим. Какой большой, красивый. И цена выгодная. Еще и пылесос в подарок. С 7 июля в салонах РБТ.ру при покупке двухкамерного холодильника Bosch всего за 19 990 рублей пылесос в подарок. РБТ.ру. Второго и 3 июля в Киргизии прошел Всемирный тюркский Курултай, где собрались 25 представителей тюркских народов со всего мира. Тува не стала исключением. Нашу республику представили 4 делегата. И сегодня у нас в студии руководитель тувинской делегации, общественный деятель Валерия Сергеевна Кан. Здравствуйте. Добрый день. Валерия Сергеевна, с какой целью проводился Курултай? Курултай проводился с целью объединения тюркских народов и сохранения и развития той уникальной культуры, которую сохранили и создали тюркские народы. Вот, то есть вот эта вот идея, каждый народ, например, тувинцы, да, тюркские, или хакасы, или нагайцы, они гордятся своей уникальной культурой по отдельности. Но вот Курултай – это как раз попытка объединить все эти народы, да, для сохранения вот этого общего тюркского наследия, которое мы имеем как представители вот тюркских народов. Кто с нашей стороны помимо вас ездил и что вы представили там? Ну, значит, ко мне обратились как к общественному деятелю и как раз рассказали о проведении данного Курултая и сказали, что от Тувы они ждут в первую очередь представителей коренных народов, то есть человек должен был в первую очередь там быть тувинкой или тувинцем. И сказали, что это должны быть простые люди, например, врачи, учителя, спортсмены, артисты. И главное, одно из условий было то, что это были люди, которые имеют связь с народом, то есть это общественники, которые вот эти идеи объединения, упрочения, сохранения будут уже дальше транслировать, так скажем, в массы народа. Ну и, конечно же, не лишним было бы, если человек умел бы спеть, станцевать, то есть каким-то образом представить свои творческие способности, каким-то образом представить свою уникальную культуру. И вот, опираясь на эти критерии, я подобрала 4 человека, просто сроки были очень сжаты, надо было решать очень быстро. И, значит, помимо меня также съездила моя коллега, заведующий сектором фольклора, сказитель Маргарита Базаруловна Кунга,
Значит, также Галина Туктуголовна Кулар, она является преподавателем Кызыльского сельхозтехникума. Вот. И кроме этого врач Айдын Николаевич Сарыглар, вот, представляющий медицинского сообщества нашей республики. Вот они очень мобильно собрались, вот, список был утвержден оргкомитетом, и мы благополучно все прекрасно в Киргизию съездили. С чем вы приехали? С подарками или, может быть, с каким-то творческим номером? Ну, вообще у всех народов, и в том числе тюркских, мне кажется, традиция гостеприимства и традиции, так скажем, не приезжать с пустыми руками особенно развиты. Поэтому все, кто приехал, они привезли свои национальные сувениры, свою национальную еду. Конечно же, все были в красивых своих костюмах. Это было даже вот наблюдать, это было, ну, очень приятно для глаз, так скажем. Да, мы сфотографировались все на память. Мы тоже были в красивых зеленых национальных костюмах. И судя по тому, что сколько раз нас просили вместе сфотографироваться, все-таки они тоже выделялись, да, и привлекали внимание других людей. То есть мы привезли картины, да, которые отражают нашу, скажем, национальную специфику, и угостили всех представителей, а всего собралось 160 делегатов, нашим национальным борзаком тувинским, вот приготовила моя мама, вот, а также привезли тувинские кедровые орешки, что делегаты оценили по достоинству. Ну и другие народы тоже угощали своими деликатесами. Ну, например, алтайцы привезли копченый курут, что тоже очень многим понравилось, ну и так далее. То есть все приехали не с пустыми руками и уехали не с пустыми руками. А вот помимо вас, вот из близлежащих регионов от нас, кто уезжал? Ну, очень, и самый дальний тоже. Да, очень мощная делегация была представлена из республики Алтай. Алтайцы, да, вот 9 человек их приехало. Значит, у них помимо общественных деятелей также были ученые, крупные тюркологи. Вот, значит, также была делегация из Хакасии, это вот наиболее близкий к нам. Например, из Кемеровской области приезжали представители такого малого народа, да, как тафалары. Это исчезающий народ, то есть их осталось около 15 тысяч, и они, конечно, очень озабочены судьбой своего народа. Тафалары и шорцы, вот были представители. Кроме того, были азербайджанцы, чуваши, гагаузы, естественно, киргизы, казахи, турки прилетели, как с континентальной части, так с острова Кипр. То есть, вот говорю, 25 народов. И это было очень интересно, потому что даже просто в неформальном общении все делегаты старались найти общее, да, что у них есть в языке, в культуре, там, да, в истории, в спорте. Вот. Но при этом все хотели подчеркнуть какие-то свои вот уникальные особенности. И я думаю, что это удалось, потому что действительно у каждого народа своя особенная культура. Что входило в план мероприятий? В план мероприятий, значит, входило, конечно же, во-первых, посещение уникального озера, да, это озеро Иссык-Куль. Многие были в первый раз. Иссык-Куль – это жемчужина вообще Средней Азии, всего мира. Второе по глубине озера в мире. И, конечно же, первое – это все делегаты искупались дружно в этом прекрасном озере. Вторым моментом было как раз общение и наведение, так скажем, связи, вообще узнавание возможностей совместного сотрудничества, как люди могут сотрудничать. Кроме того, всем делегатам были презентованы два крупных проекта, а именно Всемирные игры кочевников, организатором которых является Киргизия. В прошлом году состоялись первые Всемирные игры кочевников, на которые как раз, как на Олимпийских играх, да, только популяризируются уже национальные виды спорта. Вот. И организаторы этого Курултая очень хотели, чтобы представители всех тюркских народов присоединялись, да, к этим играм и принимали участие. И вот мы, когда обсуждали, почему представители наших народов, например, так скажем, выбыли, но хотелось бы, чтобы в будущем они принимали участие, пришли к выводу, что нужна все-таки некая подготовительная работа, да, и площадка, на которой это можно было бы сначала сделать. То есть, например, тувинцам, хакасам, алтайцам сложно будет, как малым народам, да, сразу создать команды, да, и уже на высоком профессиональном уровне выступить на вот этих вот всемирных играх. Но если бы был бы какой-то промежуточный этап, например, в следующем году будут игры, да, а в этом году могли бы что-то промежуточное, как игры кочевников, провести в Сибири, да, люди уже посоревновались бы и поняли, где нужно им усилиться, то есть в каких моментах. Ну, соответственно, уже с большими шансами на успех выступить в следующем году. Вот на Всемирных играх кочевников как раз выступают народы, так скажем, с национальной программой. Это и хуреш, это и скачки, это и вот очень популярная игра, да, козлодрание, это и, так скажем, стрельба из лука и так далее. Валерия Сергеевна, вы лично с какой идеей приехали из Киргизии в Туву?
Появилась идея фикс? Да, конечно. Нам был презентован очень тоже важный проект, потому что вот мы из Иссыкуля переместились плавно в город Алма-Аты. Все представители, делегаты выбрали, так скажем, своих экспертов, которые были приглашены в город Алма-Аты. И там состоялся Высший экспертный совет. Высший экспертный совет – это такая общественная площадка, да, на которой были такие наиболее, так скажем, уважаемые, наиболее активные представители своих народов и уже обсуждали, как дальше, да, мы можем сотрудничать. И вот нам как раз в Алма-Атах был презентован проект «Всемирный центр номадизма». Он будет создан около Астаны и тоже, как и Всемирные игры кочевников, создается с целью популяризации и развития, да, трансляции в мире вот идей тюркского мира, то есть историю, культуру, языка. И это на самом деле глобальный проект, вот меня очень заинтересовал. И я рада тому, что благодаря вот участию на Курултае мы имеем возможность этот проект создавать вместе. То есть каждому народу в этом центре номадизма, да, будет выделена площадка, где он может презентовать свою историю, свою культуру, там, одежда, так скажем, национальная утварь, жилище. Да. Помимо этого будут представлены виды, так скажем, кухни, то есть кухня, чем люди питаются. Можно будет научиться и попробовать на деле национальные виды спорта. Для детей будет специальная площадка работать. То есть, вот как нам неоднократно подчеркивали организаторы, это не будет просто музей, да? Это будет такая интерактивная современная площадка, где каждый человек, житель планеты, может погрузиться в кочевой мир, да, в мир тюрков. Вот. И уже этот проект получил одобрение президента Нурсултана Назарбаева, и сейчас он уже переходит в стадию практической реализации. Расскажите про перстень. У вас в руках да. сейчас такой большой перстень. Откуда он? Для кого был подарен? От кого? Не только мы приехали с подарками, но организаторы, конечно же, заранее постарались, да, сделать приятное всем делегатам, которые нашли время и, так скажем, с душой приняли участие, приехали на гостеприимную киргизскую землю и подарили каждому делегату вот такой вот серебряный перстень, да, в форме головы волчицы. Но всем известно, что волчица является прародительницей тюрков, да, по одной из, так скажем, легенд. Вот. И они подарили всем с напутствием, чтобы каждый делегат, он помнил об этом, да, о том, так скажем, какого он рода, да, как важно, что он является представителем огромного тюркского мира, да, без которого не будет целого, да, частицей. И благодаря ему, конкретно человеку, его работе со своей семьей, со своими детьми, со своими коллегами, общественниками и так далее в своей республике, да, вот почему именно общественников отбирали, да, возможно интеграция духовной и культурной тюркского мира, чтобы мы всегда об этом помнили и в последующем, чтобы мы поддерживали вот эти проекты, да, направленные на объединение всех тюркских народов. Валерия Сергеевна, спасибо, что пришли. А я напомню, что у нас в гостях была руководитель тувинской делегации, общественный деятель Валерия Сергеевна Кан, и она рассказала о поездке в Киргизию. Грандиозное и долгожданное событие этого лета. Фестиваль Устюхуре снова собрал своих поклонников из разных городов России и мира. Он объединяет самых разных людей и основывается на вере, культуре, искусстве и дружбе народов. Простота бытовых условий палаточного городка, близость к природе, особая атмосфера, постоянное совместное музицирование участников – все эти компоненты создали неповторимый имидж фестиваля, куда ежегодно стремятся попасть музыканты и просто любители живой музыки. О том, как это было, в следующем сюжете. Фестиваль живой музыки и веры Устюхуре вот уже на протяжении 18 лет собирает сотни людей из самых разных уголков мира, и этот год не стал исключением.
Пока музыканты отдыхают, здесь можно пройти и массаж тибетскими чашами. Я всяко собирался добраться до Тувы, и когда был в Юго-Восточной Азии, то самый дешевый билет на самолет был в Иркутск. Так что первым делом попал на Байкал, Ольхон, тоже как бы место встречи шаманов. И там узнал о Шушенском, о мире Сибири и о Усть-Угоре. Я считаю, что фестиваль Усть-Угоре один из таких особых со своей атмосферой, тут крутых випов и таких простых, нет различия тут. Вот это самое радует. Тут территория свободы. И главное, что музыка. Делаем музыку прямо на сцене, здесь и сейчас. Тува очень такое загадочное. Очень хочется здесь побывать и неоднократно еще раз приезжать. Ну, плюс сам храм, все-таки вера, буддизм. Очень интересно. Ну, время провести с друзьями под хорошую музыку, под классные песни, знакомство с новыми людьми и прочее. Далее новости короткой строкой. С 1 июля в Министерстве образования и науки Тувы начался прием документов для участия в конкурсе на назначение стипендии главы Тувы. Претендовать на получение стипендии могут студенты, обучающиеся по очной форме в государственных вузах и СУЗах. Главные требования – отличные успехи в учебе за последний год и выдающиеся достижения в научных исследованиях. Прием документов завершается 30 октября. С 29 июля по 2 августа на базе этнотуристического комплекса «Алденбулак» пройдет молодежный форум лидеров «Команда Тувы-2030». Главной целью форума является формирование общереспубликанского актива молодежной политики, включающего в себя самых перспективных и инициативных молодых людей, реализующих социальные проекты на территории всей Тувы. Министерство экономики Тувы объявляет конкурс по подбору квалифицированных, профессиональных, ответственных, обучаемых швей, закройщиков, художников по костюму для работы в современном швейном производстве с новейшим технологическим оборудованием и улучшенными бытовыми условиями труда. К отбору также приглашаются выпускники средних специальных учебных заведений республики, не имеющих постоянную занятость. Предлагается удобный режим работы, коллективный договор, социальный пакет и достойная заработная плата. На федеральной автодороге М-54 «Енисей» проводится ремонт дорожного полотна. Дефекты покрытия, в том числе на участке федеральной автодороги Кызыл-Чадан-Хандагайты-Госграница, будут устранены при помощи горячего асфальтобетона. Всего будет отремонтировано около 30 тысяч квадратных метров дорожного полотна. На время работ все ремонтируемые участки обустроены временными дорожными знаками. Привести в порядок данный участок дороги дорожные службы намерены до конца дорожно-строительного сезона.
12 июля в поселке Черби Кызылского района прошло освящение нового храма. Богослужение, чин освящения храма и божественную литургию совершил преосвященный Феофан, епископ Кызылский и Тувинский. Приход в поселок Черби был образован 3 года назад. На протяжении долгого времени приход не имел постоянного места для богослужений и собраний прихожан. Приобретение небольшого частного дома сделало возможным его переоборудование под храм. А сейчас о погоде обзор представит Муза Черепанова. Здравствуйте! С информацией о погоде познакомлю вас я, Муза Черепанова. 18 июля в Кызыле днем переменная облачность, небольшой дождь, возможно гроза. Плюс 26, плюс 29. Вечером и ночью облачно, плюс 14, плюс 16. Ветер северо-западный 2,7 метров в секунду. Порывы до 14 метров в секунду. Местами по республике Тыва ожидаются грозы, усиление северо-западного ветра до 20 метров в секунду. Возможен град. Геомагнитное поле неспокойное, давление 704 миллиметра ртутного столба. Относительная влажность воздуха 58%. На этом все. Спасибо за внимание. Это были все новости к данному часу. До встречи в эфире. В новом номере еженедельника Тува ТВ читайте, будьте внимательны, проверяйте документы при покупке земли. Ознакомьтесь с программой «Надыма-2017». «Устухаре-2017. Плюсы и минусы». Новый проект «Радио Голос Азии», завтрак со звездой, гости прошедшей недели, а также много интересной и полезной информации, тибетский календарь, погода, сканворд, гороскоп, анекдоты, результаты розыгрышей лотереи, ТВ-программа «Недвижимость» в отдельном блоке и огромное количество объявлений. Если объявление, то Тува ТВ.